Застало меня желание поболтать за очень странным занятием. Э, Я решил постирать свои черные носки вместе с такой, знаете, тряпочкой. А, Такой кусок гобелена, который я все-таки решил, что пускай он пойдет на поделки. Я ведь делаю скульптуру, и моя деревянная скульптура, я так понял, что нуждается в какой-то, не знаю, флисовой или гобеленовой подкладки, да, вот думаю, налеплю я на каждое донышко какой-то кусочек материала, и, в общем, закинул я огромное количество черных носок, то есть носков, и вот с этим куском ткани, вот, а потом достал, они из белых превратились, то есть из черных превратились в белые носки, все в каком-то пуху, все в каких-то катышках, и вот я понял, что механически можно с этим разобраться. Вот я сел на скалах и, значит, попытался эти носки как-то очистить щеточкой. В общем, это вот максимум, на что я был способен. Вычищал, все равно вот ничего не вычищил. Вот такие вот непонятно что. Вот, ну, всегда есть вариант взять и перевернуть наизнанку эти носки, да, и, ну, вот просто я вдруг понял, да, что дома этим заниматься бесполезно, да, потому что это грязь, пыль, какая-то ерунда. Вот, поэтому вышел на природу. Природа, я думаю, поглотит легко все эти катышки, всю эту дрянь. Вот, это небольшая нагрузка, да, это на комнату нагрузка, пыль, там, мусор, какие-то кусочки ткани, да. Вот, и тоже вот интересно, да, я вот наблюдаю, сейчас это я засел на скалах, вот смотрите, такая скала, на ней вот белое пятно, очень похоже на плямбу, которая рождает птичка. Да, и по сути, вроде бы это место явно, оно уже, наверное, столетия, миллионы лет вот так вот возвышается, да, и, ну, вполне себе, наверное, какая-то птичка когда-то вдруг, наверное, это место, этот утес полюбила, сиживала на этой скале, чего-нибудь там ела, долбила, может быть, где-то гнездо было недалеко, да, и вот эта вот плямба навела меня на эту мысль, да, про белые катышки, про какую-то деятельность ненужную, и, ну, вот вообще, да, то есть я пытаюсь нагружать пространство, да, где-то это, наверное, критично, да, не знаю, что-нибудь выбивать, какой-нибудь половик где-нибудь в комнате, да, вот будет пыльно, грязно, то есть, соответственно, где выбивать? Ну, кто-то выходит и смело делает это на личной клетке, да, ну, как бы чересчур, а кто-то из окна, вот очень часто, кстати, в российских маленьких городах путешествуешь, бродишь там, да, обязательно где-нибудь кто-нибудь из окна что-нибудь вытряхивает, половички, да. То есть мы свои беды, свои проблемы кидаем в такую среду, которая с удовольствием и вообще без проблем их поглотит. Ну, например, море, да, выливаешь и вообще не паришься. Так древние люди так, в общем, и существовали в этом режиме. То есть жили, не тужили, мусорили в своих пещерах, пока уже там эта нагрузка не становилась на экосистему уже совсем ужасная, да, какие-то жуки, комары, там, не знаю, в этих лужах, там, мухи, да, от этих костей, да, ну, соответственно, если ты уже там от запаха жить не можешь, можно перейти. Ну, кстати, такая проблема, она очень частая. Допустим, живешь ты где-нибудь в загородном домике, все у тебя хорошо и вообще чудесно. А вот приезжают твои друзья-гости, да, начинается нагрузка на септик, на туалет, и сразу уже чуть-чуть не то, да, так пованивает канализация, да, то есть не всегда на все рассчитано, да, и древние люди в этом смысле имели уникальное оружие, вот это мобильность, и сегодня мы видим многие заброшенные города и говорим, как же так, что ж случилось, да, вот неужели там чума и какие-то ужасы? Да нет, может и не чума, и не ужасы, просто люди все так вокруг себя замусорили, все так гнить начало, вот, что проще было переселиться, да, оставить это все как есть,
вот, перекочевать, перейти, да, и, в общем, люди не сильно голову ломали. А, И вот сейчас, да, ну вот мы замусорили там когда-то Европу, ну в том числе интеллектуально, да, тяжело было, вот, кому-то было не по пути с властями, ну, находили земли, или эти люди, изгнанники, пилигримы, находили себе землю, да, таким образом Австралия, Америка, и вот сейчас, наверное, мы уткнулись в этот потолок, что, в общем, вряд ли что-то мы найдем. Ну, вряд ли обнаружим полости в недре Земли, да, и там еще одно Солнце, еще или там ядро раскаленное, да, и вновь будем заселять какие-то материки, подземные моря и так далее, да, ну, скорее всего, нет, но мы знаем, да, что если так мы замусорим свою планету, то можно как бы в космос, к звездам ринуться. И, знаете, я здесь даже не про экологию, не про то, что человек какой-то гадкий, вот он все мусорит. Я про другое, ну вот лично про себя, да. Ну, для меня что самым тяжелым испытанием является? Белые стены, конечно, пустые полки, ящик стола, и хочется пустой жесткий диск компьютера, да, и хочется все это замусорить, закидать контентом, да, в том числе YouTube. Вот я это записываю, да, видео, с чего, да, записываю. Вот если правда люди записывали исключительно откровение, да, вот есть у него формула, выдал все коротко, ясно, запечатлел, выбил на камне. Нет же, люди готовы о каких-то своих впечатлениях, про то, как носки там вдруг у него покрылись какими-то катышками, какие-то трогательные личные разговоры, да, это так глупо. Вот, с другой стороны, ну, мы, видимо, создатели этого контента, да, создатели этого мусора, мы набрасываем, накидываем, сами набрасываемся на подобное, да, мы хотим вокруг себя изобилия, да, и сами мы это изобилие генерируем. Я не знаю, я правда не представляю людей-минималистов, да, людей, которые лишены вот этих вот обширных плоскостей. Даже самый экзальтированный японец, да, который вот так циновки, маты, э, пустые стены, там, не знаю, какой-нибудь иероглиф, все равно как бы предполагается, что вот внутренний мир у него все-таки наполненный, да, вот такая вот пустота, и что-то я действительно думаю, что вот это и внутренняя пустота, вот, это тоже такая же категория. Вот если человек не хочет думать, не хочет созидать эти клубки, да, вокруг себя, ну, наверное, вот может он жить в минимализме идей, в минимализме поступков, в минимализме предметов, потому что, ну, вот представьте, у меня яркая среда, да, всегда я пытаюсь вот это вот организовывать именно так рядом с собой пространство, да, как говорят, творческая стена, да, когда ты посмотрел, не знаю, там, вправо, влево, под ноги, да, там уже целые миры. И вот этот мозг, настроенный на творческую задачу, когда он ищет этих всех зацепок, каких-то мыслей, каких-то откликов, да, ну, надо дать ему эту пищу, дать ему эту яркую мозаику, яркие ковры. И на самом деле я заметил, понял, очень хорошо Эйзенштейн про это говорил, да, что люди не все могут с идеей вообще пестроты, пестрого, да, и он сам в этом смысле людей провоцировал, искушал, да, какой-нибудь восточный халат, восточная тюбетейка, восточный ковер, да, для многих это, ну, непереваримая вещь, да, они с такими измерениями, они не знают, что делать, да, они, ну, такой кошмар, ужас, вот, как крыло бабочки, да, вот, люди, ну, в растерянности, да, вот, и при этом подобными мозаиками, да, оперируют целые культуры, для них это важно, чтобы, не знаю, полосатый халат, все вырви глаз цвета, да, все такое вот нарочитое. Может быть, это из-за того на Востоке, что там все такое солнечное и яркое, да, и как бы вот, ну, знаете, как фотография, да, когда на солнце там все в итоге белое, да, и ничего не видно, а видны какие-то вот такие яркие пятна, да, наверное, как полуослепшие от солнца глаза, они
уже какие-то тонкости, нюансы, полутона не схватывают, да, для них нужны такие явные, мощные сочетания. Ну и, кстати, да, говорят, что импрессионисты тоже со своим коктейлем э, с сахарком и абсентом как-то перебарщивали, да, поэтому как-то мозг у них тоже перенастраивался на некую определенную палитру, чересчур яркую, чересчур в гамму желтого. Вот. Ну, а, допустим, ну, это даже экспрессионисты, они были любители коктейлей, а импрессионисты, ну, да, что вот тоже какие-то немножко глазные болезни, да, особенно вот эти ошибки Ренуара. Вот, когда он, в общем, что-то у него уже было с глазами такое особенное, что его живопись преобразила вот эти вот лиловые тона, цвета. И вот я вот показал какую-то плямбу и на своих носках, и вот здесь на скале. И это рифма вот к тому снегу, да, который вдруг зацепился за верхушки гор, которые я вот воспеваю уже много раз. Я все забываю эту гору Сезана. Я постоянно ее как такую карту иллюстративную достаю. Святой, гора Святого. Ну, ладно, выпало. Там еще на французский манер. То есть тоже мусор, да, вот снег на эту вершину зацепился, да, как вот я часто замечаю, море и пенопласт, да, или лужи и пенопласт, такие вот две величины, очень странные. Когда ходил в Строгановку, там по пути был какой-то мебельный магазин, какая-то мягкая мебель, и вот там они постоянно, видимо, наполнитель теряли, пока грузили свою мягкую мебель, и там все было вокруг этого магазина завалено этим гранулами пенопласта. И тоже вот летом, да, обращаешь внимание, да, а когда зимой еще к тому же град, солью все посыпано, да, лед, ну как-то это уже так теряется, да. Извините, я рассказывал про мусор, да, и вот сам мусор этот вылез, да, словесный мусор, ну, кашель, что может быть, да, эфир. Ну, я просто к тому, что определенные дозы, да, мусора, они как-то смотрятся иногда даже, ну, мило, как вот это соль пенопласт, да, незаметно, а вот иногда этих доз все больше и больше. Ну, вот смотрите, да, как мило там, эта верхушка скалы, да, смачно и нежно подкрашена. Вот, ну представьте, вот эти горы, они просто будут белые, да, ну все, да, белая гора. Или там какая-то толика человеческого мусора, ну, допустим, на берегу морском, да, выглядит мило, замечательно, да, какой-то такой акцент из нескольких ярких бутылок, да, и при этом ты видишь, да, океан, да, море. Но вот как только эта градация переходит, да, ну, я могу, наверное, себе позволить пару раз кашлянуть, ничего страшного, вот. Но если это сплошной будет хрип, кашель, да, вот, и как это понять, да, дистанцию, когда можно выкинуть бумажечку, ну, вот я сейчас, допустим, идешь где-нибудь в природе или в городе, ну, вот огрызок яблочный, да, вроде бы ведь это и не мусор, да, а так биоматериал, в газончике все это сгниет замечательно, а с другой стороны, вот как быть. Или там какая-то бумажка, ну, кусочек, наверное, туалетной бумаги, ну, ничего, это даже полезное сырье вот, для биосистемы, да, а с другой стороны, как бы, вау, мрак, и всякие там какие-нибудь наши окурки, они вообще убивают все живое, вот, или какие-нибудь пластиковые целлофановые упаковки от карамельки или там от жвачки,
И вот эти дисбалансы, да, хорошего и плохого, да, когда вот у тебя вдруг носок весь в катышках, да, душа вся в катышках, из белой превратилась в черную, или наоборот из черной в белую, да, вот это присутствие мусора вдруг оказывается таким доминирующим, да, что уже непонятно, как с этим вообще разбираться, как с этим жить. Ну, такие, знаете, наблюдения про бочку меда, и что там кто чего не испортит, да, вот, и что значит бочка дегтя и ложка меда, вот, станет ли этот деготь лучшим. Ну, такие вот оборотные мысли, оборотные структуры. Ну, чтобы вы про это рассуждать, да, одно дело рассуждать, другое дело избавляться от этого мусора. Ну, ищите какие-то места, наверное, комфортные, да, где от этого мусора избавляться вот легко, как я вот со своей носки, видите, вытряхивал на природе. Вот. Интеллект, наверное, хорошо чистить в музеях. Вот тоже такая гребеночка. Именно там вытряхивать надо ссоры из своей головы, томление, да, мысли, вообще какой-то мусор, который нам пихает, да, наша сегодняшняя культура, популярная культура, да, чего только мы не знаем, каких имен, каких песен, рифм мы в себе не таскаем, да, какой визуал в нас этот мир не заталкивает, ну, как прям такая мясорубка, да, прокручивание фарша в другую сторону. Ну, вот, мы, правда, должны, наверное, искать эти моменты. Как же все-таки отряхнуться, да, вот пес вылез из какой-нибудь звездки, из моря, я не знаю, да, вот отряхнулся, что-то в нем такое происходит, да, как будто он весь прокручивается вокруг себя, вот все это у него вылетает, и он вновь красивый и чистенький, да, вот эта кнопка вернуться к заводским настройкам, вот в природе как-то вот получается у животных, да, раз и все, и они вновь чистенькие, вновь замечательные. Интересно, я как-то гулял, там был такой котик, милейший какой-то, даже ресторанный, наверное, полосатенький. Он шел по мокрому, и мне показалось, что он как-то одной лапой боится наступать. Потом я понял, что эта лапа у него, видимо, перебита и уже давно, и он так ее рядом с собой несет, как бы демонстрирует. Она даже какая-то очень длинная, и вот в ней вот эти вот огромные нестриженные когти, такие вот не похожие на кошачьи, да, потому что он, видимо, давно на нее не наступал. Ну, вот идет существо, да, несет такую вот эту протянутую руку, интересную, вот, полную каких-то загогулин, таких живописных, любопытных. Вот такой вот милый кот, такой какой-то жутко осмысленный, может из-за того, что какая-то у него рана, травма, да, он такой неожиданно умный, ступает как-то умно и разговаривает совсем, да, но мы тоже так несем эти травмы. Вот просто иногда ты вытряхнул свой мусор, да, и нормальный на природе, да, и ничего, да, плюнул и хорошо бросил огрызок, незаметно, да, иногда этого мусора так много, да, что вот такой пикник на обочине, да, ты что заглянул, плюнул, вот, а в этом плевке целый мир, да, ты выкинул какой-то ссор из кармана, да, а это несколько грузовиков какого-то яда на этом прекрасном побережье, и этой бухте, в общем-то, смерть. Ну, так что давайте рассчитываем себя, свои силы, ну и понимаем ту общую экосистему, культурную экосистему, да. Ну, я вот эту мысль, да, про яды, про мусор, про грязь, про какие-то пещеры, да, людей, которые завалены. Это ведь это относится очень к культуре. Вот. Потому что кто-то как бы культурная такая мощная среда. Да нормально, да, как горожане. Вот сидят они в каких-то помойках, вот, вдыхают миазмы, да, да и привыкли. Это их норма, да. А вот представьте себе, человек
какой-нибудь кочевник, да, вот он нагадил, намусорил и тут же на следующий день дальше поехал, да, и он всегда говорит: я люблю чистоту, люблю приволье, я вот не привык, чтобы воняло там бензином, резиной, человеческими какими-то отходами, да, и у нас степь, да, вот, или там у нас океан, вот я плыву там, да, и так далее, все в воду и не знаю, так, все под ковер, да, и меня не касается, вот, а вот эта вот культурная среда, да, с которой люди сами, часть ее, с которой срослись и как бы принюхались уже, да, вот, в общем, наша культура, она не свежий ветерок, да, это тысячелетия, это такие мощные напластования, древность, да, и вот мы все это таскаем, весь этот ссор по карманам, да, живем в этих сточных канавах, в этих отложениях, да, мы можем на все это начихать, наплевать, ну, никак не получает, не можем, да, это все наше, родное, вот это вот не свобода, и для нас это не мусор, для нас это святыня, это кровь проливали за эти идеи, за эти формулы, за эти территории, также наше искусство, которое мы так любим. Мы же понимаем, что инквизиторы мучили, жгли бедных художников, как же мы вот это все забудем сейчас, нет, не простим, сколько они пострадали по тюрьмам, да, мучились, от режима претерпели, вот, и не знаю, вот это опять же нагрузка, да, на одной чаше индивидуальная, да, на другой чаше вот общественные, вот эти все слои, и что-то с этим делать. Да, здорово, когда есть эта могучая среда, этот океан, да, что кидай и плюй и начихать, да, вот. А когда нет, да, когда все это вот груда, и ты в этом всем должен жить, и как-то, в общем, не умереть от этого груза, да, потому что вот культура, она ядовитая в том числе. То есть как-то это надо все складировать, капсулировать, да, с этим надо, ну, не хочу сказать покончить, да, покончить, наверное, с этим невозможно, ну, наверное, как вот пластик, да, собирают, какие-то плитки из этого делают, да, собирают какой-то мусор, перерабатывают, какие-то шлакоблоки. В общем, что-то, видимо, нам в культуре надо по этому поводу придумывать, да. Не забыть, да, не выбросить, это невозможно, это как радиация, да, это в бочку не закатаешь, не спрячешь, это все равно будет фонить, все равно будет двигаться. Вот, поэтому, конечно, надо, видимо, переоценивать, передумывать, пересматривать нашу культуру и все ценное на витрину, в легкие, да, на зубок, да, все такое нехорошее, ну, наверное, в эти самые железные радиоустойчивые бочки со свинцом закатывать.